Друзья, я всех приветствую. На связи Анна Милошенко, психолог, арт-коуч. И сегодня у нас будет интересная тема. Как перепрограммировать свое подсознание, чтобы избавиться от страхов и негативных программ, автоматизмов, всех тех сценариев и нежелательных реакций, которые мешают вам. Кому поможет схема, которой я сегодня поделюсь, и процесс перепрограммирования? Всем, кто замечает у себя автоматические реакции, которые случаются, и ощущение, что вы не можете это остановить, вы никак не можете контролировать, оно само происходит. Например, сели на диету с намерением похудеть, а что-то происходит, как будто отключается сознание, и вы покупаете и объедаете сладким. После понимаете, что, ну опять, а сделать ничего не можете. Как будто бесконтрольная какая-то сила вас тянет покупать сладкое, нарушать свою диету. Или постоянный страх подойти и познакомиться с человеком, который нравится. Вроде бы и настраиваетесь, и полны решимости, но как только доходит до дела, вот как будто невидимая сила вас разворачивает, начинаете смущаться, краснеть, стесняться и убегаете. Или хотите спокойно относиться к проделкам своего ребенка, но в очередной раз разбил вазу и вот на эмоциях снова орете, после сожалеете, но ощущение, что это происходит бесконтрольно, это выше вас, и ощущение, что вы не можете это контролировать, оно само происходит. Или, допустим, начальник, который постоянно орет, и вам хочется интеллигентно, достойно дать ему хотя бы раз отпор, настраиваетесь, но в момент опять сжимаете, становится страшно, и предпочитаете убежать, замолчать. Или наоборот, в ситуациях, когда понимаете, что для вас выгоднее промолчать. Пусть человек проорется и уйдет, вы себе сэкономите силы и нервы, но нет, какая-то невидимая сила заставляет вас с ним начинать собачиться, снова ругаетесь, снова негатив, и после думаете, ну как так, я же не хотела этого делать, но есть ощущение, что вы никак не можете это контролировать. Именно в таких случаях помогает перепрограммирование своих реакций, негативных программ, которые запускаются, кажется, что сами с собой, но сейчас пойдем с вами смотреть на схему, и вы поймете, как вы можете это поменять. У меня, как всегда, с собой ноутбук. Здесь у меня презентация, в которой будут две части. Первая теоретическая, со схемой, как работает наше подсознание, посмотрев на которую вы поймете, что делать именно вам для того, чтобы избавиться и от страхов, и перепрограммировать свое подсознание на новое желаемое поведение и реакции. А вторая часть будет с моими советами как психолога, которые я использую в своей работе, чтобы сделать процесс перепрограммирования подсознания и интеграции, внедрения новых желаемых реакций, сделать этот процесс более легким и быстрым. Итак, переходим к схеме. Все начинается со стимула. Это может быть какая-то мысль, идея или реальное событие. Дальше идет этап распознавания, что это, после чего ваша реакция. Появляются эмоции, которые связаны с опознанным объектом, мысли, что вы по этому поводу думаете, и после этого намерение, что вы собираетесь сделать. Например, вы видите на горизонте какой-то движущийся объект. Распознаете, что это собака, и она бежит на меня. Реакция. Страх. Мне страшно, может наброситься, укусить, изувечить, поэтому хочу бежать. Мое намерение – убежать от собаки. И следующий этап, заключительный, это действие. В случае с собакой бежите от собаки со всех ног. Далеко убегаете и потом только видите, что это была малюсенькая чихуахуа. Но вы собак боитесь любого размера и всегда убегаете, даже если это невыгодно для вас, теряете время, пока бегаете от собачек. И еще один пример. Опять же, диета. Решили отказаться от сладкого, но вот ходите после работы по магазину, и возникает мысль, а не взять ли мне пирожное? Распознаете как мысль, и вроде бы как даже желание есть. Ваша реакция, я же на диете, зачем вот опять? Результат же не получу, но ведь так хочется. И ведь от одной пироженки ничего же не будет. И ваши действия, вы с чистой совестью покупаете пироженку, съедаете ее, а на следующий день, возможно, становится немножко стыдно и обидно, что, опять не устоял. Опять вот как будто пелена на глазах само купилась, как руки на сыр, и я не смогла себя остановить. Но давайте сейчас подробнее про схему. У нас распознавание и реакции проходят на уровне подсознания. Причем мы с вами говорим про привычные реакции, которые уже настолько накатаны, что вы даже не замечаете, как это все происходит. Давайте пример. За рулем. Автомобилисты помнят свой первый день на дороге. Полная осознанность, постоянная сосредоточенность. Контролируйте каждое движение, все в напряжении. Но
Чем больше и чаще вы водите автомобиль, тем быстрее вы входите в состояние полного автоматизма. Когда вы одной рукой рулите, второй рукой переключаете радио, девчонки в это время еще могут красить ресницы, болтаете по телефону, и все это происходит автоматически, само собой. Даже бывает так, что до работы доехали, а не помните как. Потому что вы уже не контролируете этот процесс, он ушел в подсознание, и автоматически реакция происходит, вы реагируете, что куда нажимать, где что переключать, где останавливаться, где снова ехать. Так и многие процессы у нас уходят в автоматизм, живут на уровне подсознания и уже происходят без нашего контроля, без нашего осознанного внимания. И в этом случае и весь процесс, который изображен на схеме, он происходит тоже автоматически. Но на самом деле вот как раз действие это мы и можем контролировать и выбирать. Но проблема в том, что когда ваша реакция уже дошла до состояния автоматической, кажется, что вы не можете выбирать. Оно происходит как-то само, что-то вами движет, что запускает эту реакцию нежелательную для вас. Чуть позже, как я говорила, поделюсь секретами, инструментами, как вы можете взять контроль в свои руки и остановить это действие. Но сейчас, забегая вперед, первое, что можете сделать уже сегодня, на секунду остановиться перед тем, как совершить действие. Зная, что вы прошли процесс распознавания, запустилась внутренняя реакция, как ответ на то, что вы распознали. Прислушавшись к себе и поняв, что там у вас запустилось и происходит, и какое действие вы собираетесь сделать, вот именно в этот момент вы можете остановиться и для себя решить. Я знаю, что, как обычно, я сейчас хочу сделать это, но эта негативная программа меня приводит не туда, куда я хочу, поэтому я выбираю другое действие. Выбор всегда за вами. Стоит только отследить, что происходит. И хорошая новость в том, что со временем любое новое осознанное действие тоже становится автоматизмом. Поначалу идет со скрипом, тяжело, долго, через напряжение, через контроль, как с вождением автомобиля. Но со временем, чем чаще вы внедряете, останавливаете себя и осознанно запускаете новое действие, тем быстрее оно уходит на уровень подсознания и работает, уже запускается само. Давайте пример. Работа с новой программой на компьютере или в телефоне. Первое время даже какое-то элементарное действие требует много времени от вас и усилий, потому что вы еще не помните, не знаете, где что находится, какие вкладки, какие кнопки, какие горячие клавиши. И поначалу это все бесит, раздражает. Тратите время и усилия, но со временем вы все прекрасно помните. Руки сами печатают, руки сами знают, в какой уголок экрана идти, где какая кнопочка, где какая папочка, как это все работает. Вы даже не контролируете, вы можете параллельно с кем-то болтать по телефону, думать об ужине или что-то там рисовать на полях тетрадки. Процесс работы с когда-то новой программой стал уже автоматизмом, ушел на уровень подсознания. Все происходит само собой. И поэтому любой автоматизм, любую негативную программу, любая реакция, которая для вас нежелательна, все это можно поменять, понимая, что после того, как вы почувствовали реакцию и свое внутреннее намерение, вы можете сами осознанно выбрать новое действие. Другое действие, которое приведет вас к нужному результату. И повторюсь, со временем это новое действие станет тоже автоматическим, уйдет на уровень подсознания и будет запускаться, отрабатываться само. И теперь вторая часть, перейдем к советам от меня. Инструменты, которые я использую в своей работе как психолог и которые себя давно зарекомендовали и дают, могу сказать, нескромно, потрясающий эффект. И самый первый совет – это сформировать визуальный образ той части, которая сейчас запускает нежелательную для вас реакцию. Здесь у меня приведен в презентации пример книги Алена Карра, которая в свое время нашумела. Если слышали, наверняка у вас есть знакомые или вы сами ее читали. И почему очень многим людям удалось бросить курить даже с первого прочтения? Потому что Ален Карр говорит конкретно о той части психики, о субличности, которая хочет курить. И здесь вот самый главный момент – понять, что это не вы вся хотите объесться сегодня сладким. Не весь вы боитесь подойти к красивой женщине, познакомиться. Не вся вы орете на ребенка, который случайно пролил молоко. Не весь вы в ужасе бежите даже от маленькой чихуахуа, увидев на улице. И не весь вы боитесь зайти и сесть в самолет, потому что всю жизнь думаете, что у вас аэрофобия. Это только маленькая часть вашей психики. Но проблема в том, что когда это субличность, эта
часть психики запускает свою реакцию, во-первых, кажется, что мной управляет что-то невидимое. Все, что мы не видим, не осознаем, кажется, что вот оно управляет нами мистическим образом, и мы такие бессильные, ничего не можем с этим сделать. Второй момент, как только вы понимаете, видите визуально, кто там такой, кто вами управляет, вам становится проще с этим работать. Проще управлять, потому что вы понимаете, кто за этим стоит. Так и со способом бросить курить. Многие бросили читать и курить после того, как осознали, что внутри есть чудовище, и именно оно просит курить. Не весь вы хотите тянуться к сигарете, а это чудовище, которое вы кормите каждой сигаретой. Именно у особо впечатлительных людей получилось бросить курить сразу, потому что стало страшно. Честно говоря, мне как психологу не совсем импонирует способ, когда вы идете, отказываетесь от чего-то из страха, что, боже мой, там во мне какое-то мерзкое чудовище, не хочу его кормить. Мне более близки способы через позитив, поэтому я в своей работе использую рисунки, потому что как арт-коуч я знаю, как работают, насколько сильно на нас влияют именно образы. И наше подсознание, оно и говорит с нами на языке образов. И когда вы рисуете, причем вы это можете сделать просто сесть перед листом бумаги, спросить себя, как выглядит часть меня, которая хочет объедаться сладким, хочет звонить бывшим, боится знакомств, боится успеха, боится денег, все что угодно. Можете просто сесть и нарисовать, как для вас выглядит образ этой вашей части. Какие плюсы в том, когда вы рисуете эту часть себя, которая вот запускает эти негативные сценарии? Во-первых, образ этой части, он переходит с уровня мысли в физическую реальность. Дело в том, что все мысли, которые проносятся у нас за день, сознание уже относится к ним как просто к каким-то идеям, которые не заслуживают особого внимания. Но когда вы берете карандаш или ручку и что-то рисуете на бумаге, вот здесь сознание напрягается. Оно понимает, что сейчас происходит что-то серьезное, на это надо обратить внимание. И все внимание, весь ваш фокус идет на то, что вы рисуете. Сознание понимает, что это не какая-то ерунда. Это не одна из миллиарда мыслей, которые сегодня пролетели. Это то, на что стоит обратить внимание прямо сейчас. Что-то важное. Ну и опять же, когда это не просто мысль, а вот физический объект у вас на листе бумаги, который вы можете даже потрогать, появляется больше ощущения контроля. Теперь вы знаете, что это не я вся вот так себя веду, а какая-то малюсенькая часть меня. Я даже ее сейчас вижу, вот она на бумаге. И я в своей работе люблю использовать именно комичный вариант формирования образа вашей субличности, которая вот вас триггерит и заставляет делать то, что вам невыгодно. Использую терапевтические каракули Винникота, много информации в интернете, можете про них почитать, можете сами попробовать использовать их, чтобы вытащить из подсознания, потому что каракули, они напрямую из подсознания вырисовывают, выявляют, выхватывают для вас именно тот образ этой части психики, субличности, через который у вас легче, быстрее и проще получится научиться контролировать эту часть себя и переписать, перепрограммировать негативную программу или автоматизм. Второй совет от меня – это изучить свою субличность, которая вас триггерит и вынуждает делать то, что вы не хотите, или активирует страх, чтобы в итоге вы не смогли сделать то, что на самом деле хочется. Поэтому просто прислушаться к мыслям, эмоциям, которые эта субличность запускает как реакцию. У нас всегда любому действию предшествует какая-то мысль. И как только вы ее отследите, вы начнете понимать, что там вам ваша субличность нашептывает и к чему вас склоняет и принуждает. Второе, желательно определить вторичные выгоды, потому что в нашей психике нет ничего лишнего. Если в вас сформировалась та часть психики, которая сейчас мешает, тем не менее, когда-то она была нужна. Возможно, она от чего-то защищала. Есть какие-то свои выгоды от того, что она появилась тогда, и пусть даже сейчас это не актуально, но как только вы выясните, какая ее основная цель, для чего она появилась в вас, одного этого осознания зачастую достаточно, чтобы запустился процесс подсознательного самоисцеления. Когда вы поймете, что это больше мне не нужно, у этого больше нет никаких выгод и причин для существования, и это сейчас для меня не актуально, этого достаточно, чтобы запустился процесс самоисцеления.
Ну и третье на этом этапе, в процессе прислушивания, что же она там говорит. Очень часто бывает, что именно эта субличность, она поддерживает и все еще вас триггерит какими-то негативными убеждениями о вас, о мире и о событиях, о всем том, что происходит. Например, вы сидите на диете, но периодически ваша субличность, когда вы видите пироженки, вам там начинает шептать: да у тебя все равно никогда не получится похудеть. Ты столько раз пыталась, да уж и забей, Господи, возьми ты пирожные, жизнь одна, хоть пирожных нормальных поешь. А то ни сладкого, ни стройности, ну хоть еду себя побалуй, порадуй. И вот эти убеждения, что у тебя все равно ничего не получится, да ты не справишься, да что ты пытаешься. Здесь тоже работает механизм осознанности. Стоит только отследить, что там вам говорит ваша субличность. Этого тоже бывает достаточно, чтобы начать осознавать и разворачивать свой сценарий в другую сторону. Ну и третий совет от меня – определить, а какое новое действие вы хотите. Очень часто бывает так, что клиенты говорят: я не хочу делать вот так. А как вы хотите? А я не знаю. Вот ваша задача сесть и подумать, какое новое поведение, какая новая реакция, новая программа мне нужна. Что я хочу делать вместо того, что приводит к негативу, что мне не нравится, что не дает мне успеха в жизни. Желательно даже прописать: вместо вот этого я хочу делать вот так. Следующий пункт уже затронула в начале. Ввести в привычку делать паузу перед любым действием. Для того, чтобы даже 5 секунд бывает достаточно, чтобы остановиться, прислушаться к тем реакциям, которые пришли, мысли, эмоции, намерения, понять, что ага, так, сейчас я сделаю как обычно, результат будет как обычно, а я хочу по-другому. И помним схему, осознанно выбрать другое действие. И повторюсь, поначалу придется, да, делать паузы, останавливаться, контролировать, но со временем этот процесс станет автоматическим и уйдет в подсознание. И последний, но, возможно, самый важный совет на сегодня от меня: как перепрограммировать свое подсознание, изменить негативные программы, автоматизмы и ненужный вам сценарий и избавиться от страха в том числе, усиливать свой свет. В транзактном анализе это называется эго-состояние поддерживающего заботливого родителя. У меня здесь даже картинка приведена, что тьма – это всегда отсутствие света. И любое наше теневое проявление негативное говорит о том, что просто в противовес не хватает света и позитива. Сейчас объясню. Вот у меня здесь еще одна картинка. Женщина у холодильника, и в ней борются две части. Тьма и свет. Почему автоматизмы, негативные программы, страхи побеждают? Потому что они запускаются, и на эмоциях, не контролируя себя, вы делаете привычное действие, как обычно до этого поступали. Но, опять же, вернусь к схеме. Когда вы начинаете понимать, что выбор действия на вашей стороне – это зона вашей ответственности, и вы можете это контролировать, становится проще. Сделали паузу, подумали о том, как я хочу сейчас себя повести, чтобы получить не как обычный результат, от которого я разочарован, а новый результат. И в этом очень вам поможет наличие вашего поддерживающего внутреннего родителя, вашей светлой стороны, которая будет на защите вас. И после того, как выступила ваша тьма и сказала о том, что да у вас ничего не получится. Да давай один разок, не страшно. Ну курни ты, Господи, еще разок. Ну давай, последняя пачка, а с Нового года точно бросишь. После всего этого вы начинаете слушать свой свет, ту часть себя, которая будет говорить противоположное и вдохновлять, мотивировать вас на ваше новое поведение, на новый сценарий, на новую реакцию. Или то, что погасит, уменьшит ваш страх и позволит наконец сделать то, что до этого сделать боялись. Опять же, я как любитель арт-техник, одна из них – это как раз нарисовать ту самую часть себя, которая будет поддерживать, вдохновлять, мотивировать, говорить нужные слова и по-хорошему провоцировать на нужное, правильное, позитивное для вас действие. И получается, понимая, что у вас есть тень, ваша тьма, которая вас триггерит, подначивает на привычное поведение, от которого вы хотите отказаться. И, допустим, вот сейчас вы смотрите это видео и думаете: а дай-ка я курну последний разок. Что вам говорит темная часть? Да, конечно, давай, Господи, жизнь одна. Чё здоровым-то помирать? И тем более один раз не водолаз. Это будет точно последняя пачка. Надо просто покурить с удовольствием и прям пока куришь, решиться навсегда отказаться. И вы уже берете кошелек, собираетесь выйти из дома, спуститься в красное и белое и купить себе пачку сигарет, чтобы выкурить ее с чашечкой
чашечкой кофе на балконе, представляя, как это будет элегантно и красиво, но здесь вы даете себе паузу и позволяете выйти на сцену и сказать нужные слова своей светлой стороне, своему свету. И она вам говорит: да, конечно, ты можешь сейчас пойти купить сигареты, взять кофе, стоять, смаковать все это дело на балконе, но ты же помнишь, как это неприятно. Какой потом запах во рту, пальцы как пахнут. Чувствуешь себя каким-то вялым. Будешь себя корить о том, что снова не сдержался, предал себя, свою цель, свое намерение, свое желание быть здоровым. Вспомни, как классно не курить. Скорее всего, тебе сейчас просто хочется выйти на балкон, отвлечься от дел, подышать свежим воздухом, глубоко подышать, практически помедитировать, стоя на балконе. Давай налей себе кофе, выйди на балкон, но просто постой, понаслаждайся, без того, чтобы никотин дыхать. Все равно же неприятно и невкусно на самом деле. Давай попробуем сейчас просто выйти на балкон без сигарет. И после этого вы понимаете, что, действительно, зачем, господи, я столько раз уже пытался бросить, и каждый раз одна и та же песня. Давай просто схожу на балкон с кофеечком. И постепенно, чем больше прислушиваетесь к своей светлой стороне, которая за ваше новое поведение, которая вас поддерживает, вдохновляет и всегда говорит нужные слова, тем больше эта часть становится сильнее. И ваша тень, которая вас до этого подначивала, зажужжала, чтобы вы шли и курили, она начинает потихоньку ослабевать, меньше, меньше, меньше. И ваше действие не курить со временем становится автоматическим, входит в подсознание. Все это можно сделать на уровне мысли, как я только что описала сигаретами. Я как арт-коуч, конечно же, все это делаю через рисунок, потому что, опять же, когда рисуете, повышенное внимание сознания, но понимаешь, что сейчас что-то происходит важное. И тут же в процессе рисования происходит интеграция нового сценария. Сознание формирует фокус, понимает, что вы от него хотите, и интеграция этой программы, которую вы закладываете, она происходит более легко, просто и позитивно. И во время рисования рисунка, свой алгоритм, который я продумала, происходит как репетиция, откатка вашего нового сценария. А все, что репетируется, понятно, со временем становится вашей второй натурой, автоматическим навыком. И в итоге получается красивый, классный рисунок. Друзья, возможно, я когда-то сделаю курс с этими техниками и с каракулями, которые помогают вам визуально выявить и сформировать образ вашей той части субличности, которая либо страхи пробуждает, либо заставляет вас делать то, что вы делать не хотите. И саму технику интеграции нового сценария пока этого нет. Не знаю, когда вы будете смотреть это видео. Если эти курсы арт-техники появятся, я их наверняка помещу в виде ссылок в описании к этому видео. А пока, я надеюсь, эта информация вам была достаточно для того, чтобы вы уже сегодня начали переписывать свои автоматические программы и избавляться от страхов. Если кто-то что-то не понял, не уловил или у меня не получилось раскрыть так, чтобы было ясно и понятно, пишите свои вопросы в комментариях, и тогда я сниму дополнительное видео с разъяснениями. Но, друзья, если у вас какая-то личная ситуация и вы хотите консультацию, то ссылку на консультацию со мной тоже оставлю в описании. И завершаюсь. Надеюсь, всем было приятно, полезно. Если да, обязательно ставьте лайк, делитесь этим видео со своими друзьями, знакомыми. Пусть они тоже переписывают свои негативные сценарии, автоматические программы и избавляются от страхов. На этом с вами прощаюсь. Спасибо, что были со мной. И увидимся в моих следующих видео. Всем пока-пока. You can try to hide the sunlight. One is dead and one is plain.